Задумай сердце его раз поколение в поколение, как урятовать от смерти душу и живить их участь голоду. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Święta i msza batynne, a najświętniejsze serce Jezusa. Хочем podczas tej świętej mszy modlić za wszystkich intencji, jakie były przeczytane. Tak samo tych intencji, jakie nosimy w swoim sercu, darujcie Bożej miłosierności nasze sprawy, Батьківщину naszą, tak samo każda z nas pasowką. Prosim Pana Boga za nasze grzechy, jak my mogli godno złożyć гэтую najświętniejszą ofiarą. Spowiadajmy się Bogu всема ofiarą. I wam, braty i siostry, co zgraszył ja niemi, dumka Jego słowa, uczynka i zaniedbaniem. Moja wina, moja wielmi wielka wina. Temu proszę Najświętejszą, zawsiody Panno Maryju, wszystkich aniołów i świętych, i was, braty i siostry, pomolić za mnie dla Pana Boga naszego. Niechaj zmiłuje się nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молим się. Panie nasz Boże, daj nas усилить цнотами сердца Твоего Сына и запаления Его, как мы стали подобны до Его, и отримали уделом вечным окуплении, проспала нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живее и владарчует насти Духа Святого, Бог празущий, яки вечный я. Amen. Читание послания до Гаврею. Браты, нехай триває братня любов. Не забывайте так само про гостинность, бо прозрели которые неведающие гостинно приняли анёлов. Памятайте про вязням, быдзам бы вы зневоленные разом с ними, и про тых, кто терпит, бо и сами вы в теле. Нехай во всех служенства будет упошание, а ложе нехай будет бездоганным, бо распустников и чужоложцев осудит Бог. Не будьте сребролюбными норовом, задовольствуйтесь тем, что маете. Бо он сказал: застанусь с тобой и не покину тебя. Так что смело можем сказать: Пан мой помощник. И я не буду бояться, что может грозить мне человек. Памятайте про наставников ваших, які обещали вам Божие Слово. И разважаючи про конец их лица, наследуйте их веру. Иисус Христос той самый учора, и сегодня, и навеки. В это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Пан мое святло и мое избавление. Пан мое святло и мое избавление. Пан мое святло и мое избавление. Кого ж мне бояться? Пан окова життя моего. Кого ж мне полопаться? Пан мое святло и мое избавление. Коли выступит супроть мне войско, не сполохается мое сердце. Коли вздымется супроть мне битва, и тогда я буду сподеваться. Пан мое святло и мое избавление. Вёд ховая меня у своей шатры, удельне счастья, укрывая меня у своим сховищем, поднимая меня на скалу. Пан Мое святло и мое избавление. Буду шукать Твоего обличия, Пане,
Не ховай от меня своего двора, слуги своего не откидай в гневе. Ты моя допомога, не откидай меня. Пан мое святло и мое спасение. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный, кто добрый и чистым сердцем, заховывая Божие Слово и приносит клятву терпимости. Аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Marka. У той час король Ірод почув про Єзуса, бо ім'я Його стало відомим, і сказав: «Гэта Ян Хреститель увоскрес з мертвих, і тому цуди творяться им». Іншие казали: «Гэта Ілля», а яшчэ іншие казали: «Гэта пророк, бо як один з пророкаў». Калі Ірод пачуў гэта, ён сказаў: «Гэта Ян, якому я адсек галаву воскрес». Бо сам Ірод паслаў схапіць Яна і зняволіў яго ў вязніцы з-за Єродіяни, жонкі брата свайго Філіпа, таму што ажаніўся з ёю. Бо Ян казаў Іроду: «Не дазволена табе мець жонку брата твайго». А Іродіяна злавалася на яго і хацела забіць, але не магла, таму што Ірод баяўся Яна, ведаючы, што ён чалавек справядлівы і святы, і аберагаў яго. Шмат разоў чуў яго і непакоіўся, але слухаў яго з ахвотай. І настаў зручны дзень, калі Ірод у дзень сваіх народзінаў прыгатаваў вечеру сваім вельможным тысячнікам і старэйшым галілейскім. І ўвайшла дачка гэтай Іродіяды і танцавала, і спадабалася яна Іроду і яго гасцям. Король сказаў дзяўчыне: «Прасі ў мяне, чаго хочаш, і я дам табе». І шмат у чым пакляўся ён: «Чаго не папросіш, дам табе, нават палову майго каралеўства». Яна выйшла і сказала маці сваёй: «Чаго мне прасіць?» Тая адказала: «Галаву Яна Хрестителя». І яна адразу хутка увайшла да караля і папрасіла, кажучы: «Хачу, каб ты даў мне зараз жа на місе галаву Яна Хрестителя». Король вельмі засмуціўся, але з-за клятвы і тых, хто быў пры стале, не захацеў ёй адмовіць. Король адразу паслаў ката і загадаў прынесці галаву Яна. Той прыйшоў у вязніцу і адсек яму галаву і прынёс на місе ягоную галаву і аддаў яе дзяўчыне, а дзяўчына аддала яе сваёй маці. І калі пра гэта даведаліся вучні Яна, яны прыйшлі і забралі ягонае цела і паклалі яго ў магілу. Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе. Святое Слово. Вось вельмі часта мы таксама маем шмат меркаванняў, хочам ведаць шмат рэчаў, таксама хочам перад кімсьці другім быць кімсьці, не толькі кімсьці, а яшчэ такім, з каго можа хтосьці браў прыклад, а можа такім бы чалавекам быць, пра якога патомака напісалі прыгожую аповесць, а можа выдалі бы не адзін том якойсьці літаратуры, апісваючы нашае жыццё. І заўжды у чалавека ёсць такая спакуса, і гэта можа чалавечая натура. Яна
może і повинна шукати якоїсь хвали, але в першій черзі ми повинні шукати хвали Божої. Так ось Ірод був чоловік, який шукав пошани у всіх людях і хотів перед кимось бути ще більшим, чим вони міркують. І про це говорить сьогодні вельми добра приповідь. І говорить так само приповідь про Яна Хрестителя. Шмат хто міркував, коли почув про Ісуса Христа. Некоторые говорили, это один из пророков, хтось ще говорив, що это Ірод говорить, що это Ян Хреститель, Бог став з мертвих, у Яна голову отсек, і так далі, і так далі. Ми так само маємо шмат міркувань о другим чоловіку. Ми можемо за тим міркуванням тому, що, може, почули десь про когось, і на базі таких міркувань, що хтось нам хтось сказав, що це може історія бути неперевірена, це може бути махлярство якоїсь, і ми в це можемо повірити і поставити живопис об чоловіка такий, який Бога ми ще не бачили. Так ось, сьогоднішня приповість про те, як відбулася мучительська смерть Яна Хрестителя, можна сказати, вельми смішна. Ян Хреститель был недобро видел, это останній пророк. І хтось тебе сказав, ну той, хто предсказав Ісуса Христа, той, хто показав Божий баранок Божий, поносить такую смешную смерть. Мы видим смешную смерть. Поглядим на апостолов. Но апостолы поносят вельми тяжкие, мученические смерти, кого-то там распинаются на крыжи, кого-то так само бичуют камнями, кого-то кидают на смерть, и так далее, и так далее. А Ян Хреститель из-за кобеты, из-за женщины отдает свое життя. И отдает життя. И мы так само могли бы иметь, Ян Хреститель мог бы так само иметь якісь до Пана Бога, якісь свої непорозуміння. Пане Боже, ну чому така смерть? Боже, я той, который пришел к тебе сказать, дай мне какую-то такую смерть, как про нее рассказывали. Все говорили, очень такую смерть понял Ян Хреститель, что хо-хо-хо в голове не местится. А тут пошли увязнуть. Я думаю, из-за чего? Из-за кобеты, из-за женщины. Отрезали голову. Из-за какой женщины? Потому что Ирод взял, а поступом забрал у брата своего жену. И они неправедливо поступили. И Ян Хреститель это выкинул у сумления. Не сподобалось это Ироду. Из-за этой правды Ирод потом отрезает голову. А не только это. И снова женщина умешивается в життя. Ось була Ірод'яна, якої не подобалося то, що Ян Хреститель просто говорив, що неправедливо поступає, що неправедливо поступає. И, саправдная кабета. Это я приповедь говорить про саправдную кабету. Вот коли кабета совершенно в голову убьет такое, что выдает, что пусть должен отбыться. И нам будет шукать способы. Будем в своей голове верховать, шукать способы, как только сбросить то, что нас нашел. Так, например, может одна кабета убить свою голову, что пусть хоть муж пьет, а ему совсем не пьяница. И будет чекать на такие поводы. И может, когда если распочнется кисти, матч футбольный, скажем, может, належится. 2 месяца шкалу в этой матч футбольный. Эль Классико будут играть, Барселона и Реаль Мадрид. Сяду открытое пиво и выпьем. И тут ты бачишь, что он скажет, а вот что я не пьяница. Ты говоришь, что ты пьешь, что ничего не будешь. Одно пиво на голову. И так само Ирод'яна. Это один из прикладов. И она так само шукала подставу, как завить Яна Хрестителя. Но боялась и правды. И купила себе до головы, что нет, той, кто говорит правду, не мешает. Так и она шукала. И Ян Хреститель говорит правду, несе смерть. Какую смерть? Не смешную. Смешную, муческую смерть. Отрезает голову из-за женщины, которая закрутила в голове самому Ироду. А Ирод не со святых людей. Ирод не со святых людей. Чому? Бо Ирод не стали. І про це говорить той, як він поступає. На початок має Ірод'яна подавив жонку у свого брата. Але коли вийшла танцювати дочка цієї Ірод'яни, тоді ще більше сподобалося. Більше сподобалося, коли говорить пообіцяв, коли він для Ірод'яни не дав, як забити Яна Хрестителя, то дочка ще більше не приподобалася. Так само і він поддался этой спокусе и пошел за натхнением такой нормальности, можно сказать, мужской пожадливости и
сказал, дам тебе все, что хочешь, проси. Даже полову королевства свого прорекался. Это шмат. А она ничего не просила. Пошла только до матери, и мать его молит. Голову Иоанна Крестителя. Это больше, бачите, сколько правды хождения. Больше, чем полкоролевства. Больше, чем полкоролевства. Что для нас сегодняшнее, это Евангелие має сказать? Как мы у своем житті шукали на разные способы, даже когда это наш шмат нашли, только правду. Эта правда для часто болит, але эта правда и она збавленная. И какая правда збавила, подала Яну Хрестителю новое життя. Не життя на земле, але життя у вечности. И до этого она справдана правда протиправдана. И этой справдной правдой з'является сам Бог. З удячністю Христу за Отцу, який учинив в нашому житті, взнесем от Его посредничества до Бога Отца наши супольные молитвы. Молимся за Святый Костел, как про сакрамент поеднания вел людей до Бога. Тебе просим. Молимся за Святого Отца, как неспынно отрывал светло и допомагал, да помогу Духа Святого. Тебе просим. Молимся за вызнавцев нехристианских религий, как были открытые для правды и нашли ее у Христе. Тебя просим. Молимся за людей, захопленных особой Иисуса, але не верующих в Его Божскость, как с Божьей помогой дошли до познания этой правды. Тебе просим. Молимся во всех интенциях, яких спrawuje Святую Мшу, как во всем сбылась святая воля Божья. Тебя просим. Молимся за нас, собранных в Пана, как мы не забывали дяковать Пану Богу за все ласки, какие от Его отрываем. Тебе просим. Боже, Ты у Иисусе Христе оказываешь нам свою любовь, учини, как мы николи не отмовлялись от даров Твоей невымовной добрыни, раз Христа Пана нашего. Аминь. Все мое житье, и теперь я твой, назавсёды, мое сердце погляди, ты любовь моя, одинная, как я верую, Пане мой, все мое житье, и теперь я твой, назавсёды, это мое сердце погляди, ты любовь моя, одинная. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу оклятву принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай вам Бог примя оклятвы рук твоих на прославление и хвалу имя своего, от Отца многокорыстно и всему Костелу Святому. Боже, на землю свою безбежную любовь и добрыни Ты спасла нам Твоего одинокого Сына. Дай, как мы поеднаны едим, молитвы неси преналежную оклятву раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим, укору серці, узнощим их до Пана, подякуем Пану Богу нашему. от нам это и справедливо. Za prawdy godna, eka i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna,
kab my zаўсёды i ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Święty Ojcze Всемогутний Wieczny Boża, praz Chrysta Pana naszego. Jon uzwyszony na krzyży, u swojej bezkońcej любви, отверовал за нас себе самого. С Его пролитого боку пролилась кровь и вода, оттуда взяли початок сакрамента Костела, как все люди, притянутые до открытого сердца Збавцы, с радостью черпали с крыницы уздоровления. Тому за анёлами и с усими святыми мы прославляем Тебе разом с ими, ускликаючи: Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинах. Zaprawdę Boża Ty święty, krynica wszelakiej świętości, tam prosimy Ciebie, a świeci te dary rasoju Ducha Twojego, aby stali się dla nas cielem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający łamał i rozdawał swoim uczniom każąc: Bierzcie i jedzcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich. Znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każąc: Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapłatu, jaka za was i za mnogich będzie prolita w dziele odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery. Обещаю смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христе хвале. Wspominając śmierci z mrtwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokornie molę Ciebie, aby всіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Pamiętaj, Panie, про Костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаля Его в любови, разом с Папом нашим Францишком, biskupom naszym Tadeuszem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у ласці Твоєї пішов з цього світу, i dozwoli mu baczyć światło oblicza Twojego. Prosim Ciebie, zmiłuj się nad всеми nami, jak my zasłużyli udziału życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Maryjej, ze świętym Józefem jej obradnikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i всеми świętymi, jakie z praw wieku podawali się Tobie, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tobie Boża Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, przez u siebie wieczny ja. Modlę się do Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам праведные наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в искушение,
ale zbaw nas od złego. Prosím Ciebie, Panie, zbav nás a to však od zlога. Дай ласкавость, покой в дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твою благодать и мост и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoj покидаю Wam, supokoj mój dаю Wam. Prosim, nie zważaj na grachy nasze, ale na wierу Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a daryć Jego spokojem i jednością, jaki żyjesz i waladawisz na wieki wieczne. Supokoj Pana, niechaj zawsiądy będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокою. Погранку Божий, как являешь на себе, И свето, смилуйся над нами, Баранку Божий, яки вяреш на себе, грехи свету, змилуйся над нами, Баранку Божий, яки вяреш на себе, грехи свету, одари нас упокоем. Вось баране Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленный опокликанный на вечеру Яговою. Пане, я не богатый, как Ты пошел на мне, але скажи только слова, и будет оздоровлена душа моя. Pan każe, kiedy kto odczuwa smak, niechaj przyjdzie do mnie i pije. Znutра того, кто верит в меня, посекут реки воды живой.
Хвала, хвала, хвала тобі, великий Бог. Хвала, хвала, хвала тобі, великий Бог. Днем и ночью, Боже, славлю я тебе. И счастливый я, что ты живешь во мне, и спеваю для тебе я гимн хвалы. Со мною, Боже, ты завжди, со мною, Боже, ты завжди. Хвала, хвала, хвала тобі, великий Бог. Хвала, хвала, хвала тобі, великий Бог. Днем и ночью, Боже, славлю я тебе. И счастливый я, что ты живешь во мне, и спеваю для тебе я гимн хвалы. Со мною, Боже, ты завжди, со мною, Боже, ты завжди. Молимся. Ojcze łaskawy, przyjmij sakrament Twojej любові, покорно Тебя просим, как мы на земле были подобны Иоанна Христа и стали удельниками Его хвалы в небе, яки же ей владарец на веки вечные. Pan z Wami, И с Духом Твоим. niechaj Was błogosławiają Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrysta. Дякуем Пану Богу. Święty Archangele Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроч покуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла Шатана и інших злых духов, які нас будуть душнують по світі. Амінь. Хочемо скерувати для набожеństwa wielkiej ich błogosławiona święta i msza. O Jezu najmilosierniejszy, Twoja dobrynia jest końca, a skarby łaski niewyczerpalne. Безмежно доверяю милосердности Твоей, якая понад все Твои справы. Отдаю Тебе цалком и безоговорочно, как таким чином жить мкнутися до христианской досконалости. Горячо желаю пошивати Твою милосердность, раз виконання справ милосердности як для души, так и для тела, особливо клопочущийся про навертание грешников, несучись утешения тем, кому потребна допомога, хворым и засмученным. О Jezu, аховывай меня к свою властность и свою хвалу. И хоть часом я дрожу от страху, усведомляючи свою слабость, але в той же час безмежно верю в Твою милосердность. Нехай же все люди своечасово познають безконцу и глубину Твоей милосердности, доверятся ее и прославляют ее навеки. Аминь. Jezu милосердный, присутный среди нас. Дякуем Тебе за все туманные ласки и прощаем за грехи наши. Просим Тебя так само за души чистые терпящие и законающих. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi.
Хлеба нашего щедровного дай нам сегодня, и отпусти нам долги наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty żeńszynami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Wierzę w Boga i Ojca Wszechmogącego, Stworiciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego, jedynego Pana naszego, jaki był zaczęty od Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamączony przy Pąckim Piłacie, ukrzyżowany, pomiory i był pochowany, zejszł na chwali na trzeci dzień woskres z pomiegłych, zejszł na nieba siedzieć prawa ród Boga, a i Ojca Wszechmogącego, Tuj przyjdzie sudzić żywych i pomierłych. Веру в Духа Святого, святый костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Аминь. Отче предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего, Иисуса Христа, Как просить за грехи наши и всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезни и муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Отец предвечный, офирует тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как просить за грехи наши и всего света. Деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как просить за грехи наши и всего света. Деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света.
изделие его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче справедливый, оклярую Тебе тело и кровь, душу и воскрес, наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, Как просить за нас наши и всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Отчество вечное, охвярую Тебе душу и тело, и кровь, и воскрес наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Как просить за нас наши и всего света. Деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj над нами и над всем светом. Okroł i badanie kaja wytula z najświętszego serca Jezusa jak krynica miłosierności dla nas. Доверяем Тебе. Okroł i badanie kaja wytula z najświętszego serca Jezusa jak krynica miłosierności dla nas. Доверяем Тебе. Okroł i badanie kaja wytula z najświętszego serca Jezusa jak krynica miłosierności dla nas. Доверяем Тебе. Jezu, Доверяем Тебе. Jezu, Доверяем Тебе. Jezu, Доверяем Тебе. Święta siostra Faustyna, Молись за нас. święty Archanioł Michał, Молись за нас. błogosławiony Bronisław Markiewicz. Молись за нас. Kyrie eleison, Христе, Ейсон, Киреис. Chryste paczuj nas, Христе, выслухай нас. Ojcze z nieba Boża, Zmiłuj над нами. Synie Odkupiciel światu Boża, Zmiłuj над нами. Duchu Święty Boża, Zmiłuj над нами. Święta Trójca Dzień Boża, Zmiłuj над нами. serce Jezusa, Syna Ojca Sprawiedliwego, Zmiłuj над нами. serce Jezusa w obłowie Dziewy Maci Ducha Świętym stworzone, Zmiłuj над нами. serce Jezusa za Słowem Bożym i spoczna zjednane, Zmiłuj над нами. serce Jezusa bezmierznej wielczy, Zmiłuj над нами. serce Jezusa świętynia Boga, Zmiłuj над нами. serce Jezusa sianiwo najwyższego, Zmiłuj над нами. serce Jezusa domie Boży i brama nieba, Zmiłuj над нами. serce Jezusa powinniejsze ogniszcza miłości, Zmiłuj над нами. serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica,
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dobrými duchowi polné je. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ucich cnota uglíbenia bezdomnaja. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa usielakej chwały najdostojniejsza je. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa wlada i zjednają się serca. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ujaśnił się skarby mądrości i umielości. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ujaśnił się pełnotawostwa. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa upodawania Ojca Niebiesnego. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa z pełnoty jakowa mu się otrzymali. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa prawa wiecznych wyżyniał. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa szczodre dla wszystkich, które Ciebie zwiertająca. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa krywnica życia i światości. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa miłosierdzia za grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa napełnione jaźniewami. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa zloczyństwami naszymi zasmuczone. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa posłuchmiane aż do śmierci. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dziwej prawiteja. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa krynica usielakego ucieszenia. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa życioju wskrzeszenie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa supokoi pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa żywa jak wiara za grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa spełnienie tych, kto na Ciebie spodziewają. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nadzieję tych, kto w Tobie pomieraje. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa radość usich świętych. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam. Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokorny sercem, Uczyni serce nasze do Twojego łagodnego. modlę się. Usiemałubny wieczny Boże, daj na serce najmilejszego Syna swojego i na chwałę Jahwiawe, który On składaje Tobie za grzech nas grzesznych. Zmiłuj się nad tymi, kto prosi Twojej miłosierności i daruj im imię Syna swojego Jezusa Chrysta, jaki z Tobą żyje i władać na wieki wieczny. Ja. Tajemnicu u sakramenta, spadaj maszy na Ciebie. Prawić mocno moje prawa, Bóg żonowy zapanie, что нам розум не tłumaczyć, światło wiery wyniesie, bo wieczna mądrości, prosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wiecznego życia, Duchu, що od nich pochodzić, dawcu wiecznego światła. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętejszy Sakrament, Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. niechaj będzie pochwalony Najświętejszy Sakrament, Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. niechaj będzie pochwalony Najświętejszy Sakrament, Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.